Дух Святой, утешитель сердец, наш наставник тихий, но упорный, не спаслал тебя наш Бог Отец в дар благой, благодеяний полный. В небо путеводная звезда, луч надежды в мире полный мрака, эта роль тебе Отцом дана, чтобы нас хранить, спасать от страха, чтобы слабые черпали сил, а слепые зрение обретали, чтобы те, кто в скорби возопил, свои веры в Бога не теряли. Дух Святой, невидимый родник, для души измучившейся жаждой, наш с земли на небо проводник и с душою говорящий каждой. Ты невидим и неповторим, счастлив тот, кто жить с тобой желает, ведь в твоих руках непобедим даже тот, кто слаб и умирает. Дух Святой, явившись на земле, ты годами церковь подкрепляешь. Мы грешим и падаем во зле, а ты к нам идешь и поднимаешь. Без тебя здесь каждый обречен, без тебя нет слез для покаяния. И лишь тот, чей дух был сокрушен, стал спасен через слезы раскаяния. Дух Святой, касайся нас опять, нас буди, зови к Христу в объятия, чтобы нам того не потерять, что нам принес Господь через распятие. Аминь.